Шановний! Люди добрі, відкрите, будь ласка, двері. Я зараз буду ламати двері. Це моє приміщення, я зараз буду ламати двері. Відчиніть, будь ласка, двері! Відчиніть двері. Ви мене чуєте, чи ні? Шановні, відчиніть, будь ласка, двері. Там знаходиться в приміщенні вагітна жінка. Що ви либетеся? Це дуже смішно. В приміщенні знаходиться вагітна жінка. Відчиніть двері. Ви що не... Расскажи, что вы думаете. Расскажи, что сегодня. Ну, заявились в офис э, неизвестные личности, которые попросили покинуть помещение, э, потому как э, представились налоговая полиция. Никто, э, никто не показывал ни удостоверения. Э, попросили всех собрали с двух этажей рабочих со всех офисов работников в одном кабинете, сказали, что будут проводить осмотр каждого кабинета. Есть постанова решения суду Житомирского. Разыскивают человека, который создал, я так понял, создал фирмы, Фиктивные. Я так понял, да, фиктивные фирмы. Там их перечень, все ТОВки, перечень, ну я не знаю, ну, наверное, названий 20-30. Этим вроде бы всем заведует один человек. Вот у них есть постанова суду на обыск именно по адресу. Не конкретно какого-то офиса, а именно по адресу Шевченко 2224. Провести обыск в каждом кабинете, в каждом офисе. Проводили обыск с понятыми, то есть приглашали работников отдельно каждого, то есть в кабинете. Ну, проверяли, в принципе, и компьютера, и шухлядки, и тумбочки, смотрели бумаги. Ну, то есть все просматривали, искали, задавали вопросы по поводу печати. То есть есть ли какие-то там, помимо вашей фирмы, тут еще другие печати. Угу. Была беременная женщина, которая, я так понял, по сей момент не вышла оттуда. Uh, как давно она приехала? Ну, уже, наверное, часа полтора. А какие больше? Ну, может, где-то, да, где-то полтора-два часа. Что? Это было где-то с полдвенадцатого. Когда это наши первый раз? Житомир. Житомир. Житомир, Житомир да. uh, Все... Вас чему не поставить сразу? Мы не знаем. Они выпустили. после осмотра, oh, they're после they're осмотра they're... офиса они выпустили, mm -hmm. но больше не запускают. Они сказали, что, то есть, которых уже провели обыск в офисе, выйти можно в одну сторону, зайти, пока они не закончат, э -э нельзя.